Здравствуйте, господа. Начинаем сегодняшний вебинар, посвященный здоровью. Меня зовут Андрей Андреевич Дуйко, руководитель и президент компании «Тибетская формула». Сегодня наш вебинар будет посвящен ответам на вопросы здоровья, как человеку начать лучше себя чувствовать, что может предложить моя компания «Тибетская формула», которая занимается производством биологически активных добавок в ходе традиционного метода, наверное, жизнедеятельности, лечения определенных заболеваний. Также я отвечу просто на вопросы, которые, возможно, в большинстве своем не будут, мои ответы не нужно воспринимать как диагноз, так как я, к сожалению, не смогу этого сделать на расстоянии. Также я постараюсь не привязывать свои слова к какой-либо нозологической единице какого-либо заболевания, поэтому буду давать советы поверхностно. В случае, если заболевание сложное, то перед тем, как начать заниматься самолечением, обязательно обратитесь к врачу. Итак, начнем. Вот так я сделаю звук. Все, уже вижу себя. Здравствуйте, уважаемый Андрей Андреевич. Скажите, пожалуйста, как избавиться от чувствительной кожи? Большое спасибо. Чувствительная кожа очень часто является синдромом двух аспектов. Первый аспект – это снижение йода в организме при гипофункции щитовидной железы. Одним из вот таких компонентов, которые проявляются у человека, может быть гиперчувствительность кожи. Второе – это, конечно же, аллергическая реакция, которая тоже, кстати, появляется весной. Можно сюда отнести еще и авитаминоз, который весной проявляется, и это тоже может приводить к появлению вот такой реакции кожи. Ну и на, может быть, последнее место поставить переизбыток дофамина. Очень часто человек, используя наркотические препараты или алкоголь, приводит к тому, что происходит перегруз дофамина, из-за этого происходит появление бессонницы, и как следствие это может спровоцировать такой синдром, который называется гиперчувствительная кожа. Что необходимо делать и каким образом необходимо, с чего необходимо начинать? Но самая простая возможность успокоить кожу, как в общем-то и желудок, это попринимать раствор ромашки. То есть раствор ромашки 1 чайная ложка на стакан воды 1 раз в день. И раствор ромашки позаваривать попринимать в виде ванночек. Можно раствор ромашки также добавить настой или раствор заваренных листьев, иголок хвойных деревьев, любых абсолютно. Можно использовать любые ароматические масла, такие как розмарин, чебрец, шалфей. Они все имеют ярко выраженное успокаивающее седативное действие. Также можно попринимать антигистаминные препараты, ну и последить за количеством сна, удлинив сон. Ну, можно гипотетически провести исследование крови и исследовать эндокринологический, провести исследование щитовидной железы, Т4, ТТГ, АТТПО на всякий случай. Комфі, доброго вечера. Андрей Андреевич, ага. Какие препараты ТФ помогут моей дочери после лечения? Угу. Снизились лейкоциты 1,6, гемоглобин 65, нейтрофилы 0,20. С чего начать лечение? Дайте рекомендации. Вы понимаете, у нее гематокрит 20. Вы понимаете, вот эти анализы говорят о том, что у нее развивается, скорее всего, лейкопения, и она у нее, скорее всего, является следствием того лечения, которое она получает. Я предполагаю, что это радиолечение, или химиотерапия, или прием стероидных препаратов каких-либо, возможно, гормональных препаратов. И такую картину я обычно вижу при лечении онкологических заболеваний с снижением гематокрита. Вообще вот эти анализы, конечно же, они прежде всего говорят о лейкопении развивающейся или уже развитой, но на фоне, скорее всего, анемии. На фоне всего все-таки анемии. И это, скорее всего, у вас гипопластическая анемия на фоне
вот такой вот агрессивной терапии. Это небезопасно, вам необходим гематолог. Могу ли я что-либо посоветовать? У меня такая ситуация в жизни была. Опять-таки хочу сказать, что мой совет, он не будет связан с лечением, наверное, традиционными способами. Пусть этим занимаются врачи. Но в свое время, когда я получал радиотерапию и в свое время, когда я получал терапию, химиотерапию, то у меня где-то подобное состояние появилось, так как я имел заболевания крови, в том числе и лейкопения у меня присутствовала. И на фоне получения терапии лимфогранулематоз, и могу сказать, что невозможно было поднять эритроциты, невозможно, были низкие, тоже снижался гематокрит. И мне посоветовал один врач вот такой дал совет. Он сказал: возьмите равную часть сока свеклы красной, да, и смешайте с сухим вином, тоже красным, только натуральное и дорогое вино. И принимайте вот по полстакана 1-2 раза в день. И вы знаете, я начинал, когда принимать, то у меня именно такое вот нестандартное принятие препаратов привело к самому лучшему в итоге исходу, то есть улучшилось наверняка во много раз состояние. Опять-таки хочу сказать, что это не единственный такой был мой совет, и в дальнейшем, когда я людям со схожей проблемой рекомендовал принимать подобный или использовать подобный рецепт, то действительно это улучшало общее состояние крови. Какие я могу порекомендовать препараты своей компании? Ну, прежде всего, необходимо понимать, что сам процесс, он, видимо, связан и с снижением иммунитета, и, видимо, с какими-то гормональными процессами, нарушен общий гомеостаз, есть процессы отравления. С чего необходимо начинать? В момент радиооблучения, в момент того, когда у человека происходит химическое влияние или, можно сказать, токсическое влияние, то прежде всего атака такая, она происходит на желудочно-кишечный тракт. И более чем все остальное страдает желудочно-кишечный тракт. Происходит нарушение микробиологического процесса, биотического процесса, витаминного процесса. Происходит нарушение симбиотики нашего желудочно-кишечного тракта. И в этот момент необходимо на 100% использовать сорбенты. Это прямо необходимость. Какие самые лучшие сорбенты? Самые лучшие сорбенты, их немного. Первые сорбенты — это сорбенты кремния. Это мой препарат, который называется Антитокс Драй. По чайной ложке 1 или 2 раза в день необходимо принимать. И второй препарат — это наш препарат Каолин, который сделан из силикатов магния и силикатов алюминия. И он в целом является мощнейшим препаратом, который связует белки вирусов, бактерий, грибков и так далее. Я считаю, что можно использовать совместно оба этих препарата. 1 чайная ложка препарата Антитокс Драй смешать с препаратом Каолин по 1 чайной ложке и принимать вот в такой дозировке, ну, на небольшое количество воды. 1, 2 или даже 3 раза в день — это совершенно безопасно. Данный препарат нормализует слизистую оболочку желудка, устранит влияние соляной и желчных кислот в случае, если сейчас есть диарея, в случае, если есть дисбактериоз, улучшит общий гомеостаз, скорее всего, повлияет на общее состояние, так как данные препараты могут связывать вирусы, и связывать белки, и связывать бактерии, и связывать грибки, являются мощнейшим энтеросорбентом, поэтому я очень рекомендую их использовать. Очень часто так было, что, используя Каолин, заметно улучшалось состояние
крови или показатели крови при гемолитической анемии и при железодефицитной анемии и апластической анемии. То есть принимали люди данные препараты и заметно улучшалось общее состояние. То есть скорее всего это каким-то образом влияет на гомеостаз за счет, скорее всего, формирования нового гомеопоэза эритроцита. Не знаю, понимаете, что я говорю или нет. Поэтому давайте, пусть это помогает. Так. Но прежде всего обратитесь к гематологу, это прямо необходимость. Ирина Гимбицкая. Можете ли вы что-то порекомендовать? Что? Ирина Гимбицкая. Может завязать зеленую нитку на руку? Так а что вы пишете? Я ничего не понимаю, что вы хотите. Можете ли вы что-то порекомендовать? А что случилось? Анамнез какой? Диагноз какой вы себе ставите? Анталия Анзина. Добрый вечер, Андрей Андреевич. Наталья Октябрьская. Как справиться с гипервентиляцией, панической атакой на том же фоне? И второй вопрос. Боль в икрах ног при ходьбе. Спасибо. Боль в икрах ног при ходьбе весной обычно связана с тромботизацией сосудов, которые очень часто могут быть связаны или завязаны между собой со всеми этими заболеваниями. Как в принципе и паническая атака, и гипервентиляция, и боль в икрах ног при ходьбе может быть связана с тромботизацией сосудов. Но здесь необходимо четко понять. Скорее всего это недостаток двух витаминов. Первый витамин это витамин К2. И второй витамин это кальций. Поэтому я считаю, что необходимо просто попринимать кальций и попринимать витамин К2. Также для того, чтобы все-таки устранить вот такие активные панические атаки в активном проявлении, я рекомендую принимать препарат Поставит нашей компании по 2 таблетки 3 раза в день и Сирантал тоже по 2 таблетки 3 раза в день. Очень рекомендую. Боль в икрах ног можно убрать еще, принимая препарат, который называется у нас экстракт каштана. По 2 таблетки можно 2 раза или даже 3 раза в день. Как понять, какой из препаратов вам необходим? Как понять вообще, какая недостаточность минералов у вас есть? Сейчас очень часто говорят о том, что необходимо принимать кальций. Другие люди говорят, необходимо принимать магний. Кто-то говорит, необходимо принимать цинк. Конечно же, иногда человек говорит, но может быть мне ни первое, ни второе, ни третье нет необходимости принимать. Как разобраться вообще? Есть ли необходимость или недостаток в минеральных соединениях в нашем организме и необходимо ли нам сейчас принимать йод или кальций или цинк или магний или медь? Что назначить себе в случае, если в общем-то состояние хорошее, как определить и как идентифицировать недостаточность или такую проблему, которая связана с недостатком того или иного минерала. Прежде всего необходимо всегда помнить, что кальций это вещество, которое не усваивается в случае, если у человека высокая кислотность желудка. Очень часто при высокой кислотности желудка формируется диарея. Она сопровождает человека всегда в случае, если есть недостаток кальция. В случае, если диарея вас сопровождает, я рекомендую принимать кальций совместно с препаратом Каолин. На следующей неделе я представлю кальций, который будет выпускать наша компания, уже выпустила, сейчас производим исследования или проводим исследования. Это жидкий кальций с малиновым вкусом, розового цвета, великолепный такой препарат получился, жидкий кальций. То есть со следующей недели вы сможете его принимать. В случае, если у человека несварение, в случае, если у человека более жидкий стул, если происходит вздутие кишечника, также в случае, если у человека энтероколит, который обусловлен тем, что в тонкой кишке находятся бактерии или микозы, или просто какие-либо белки, которые не расщепились и находятся, то есть несварение происходит, то в этом случае необходимо принимать каолин совместно с препаратом кальция. И наоборот, в случае, если у человека есть запоры,
то необходимо принимать магний, так как магний в комплексе поможет улучшить общее состояние стула. Как принимать магний, как принимать кальций? Магний принимать можно тоже с каолином, так как каолин будет иметь такое ярко выраженное антибиотическое действие, противогрибковое, противовирусное и противобактериальное. А сам по себе магний поможет или улучшит состояние вашего желудка, повысит кислотность желудка, улучшит общее состояние. Почему кислотность появляется и когда она появляется? Очень часто это сопровождается эзофагиальным рефлюксом. Кислотность повышенная может быть, пониженная вернее, может быть следствием эзофагиального рефлюкса, заброса желчи, при холецистите это может быть. Обычно крови в стуле мы не наблюдаем, а вот болезненное ощущение в левой части желудка, в антральном отделе, в диафрагмальном отделе, такая тянущая боль очень часто сопровождается. По ночам при этом может быть отрыжка или ощущение заброса пищи или такая еле выраженная изжога. При этом в случае, если у человека диарея, диспепсия, то это выражено тем, что иногда может происходить жжение дополнительное во время дефекации, и во время ходьбы тоже может происходить вот такие процессы жжения. В первом случае необходимо принимать магния препараты, витамина В1 и В6. Во втором случае и лизоцим экстра, и во втором случае принимать препараты при диареи, принимать препарат каолин, принимать препараты кальция и принимать препараты тоже лизоцим, так как лизоцим является мурамидазой, это антибактериальное вещество, которое будет дополнительно сорбировать кишечник. Вообще любое лечение начинайте с правильного восстановления желудочно-кишечного тракта. Это как отче наш. Любое лечение, хоть вы будете соблюдать диету, хоть не будете соблюдать диету, вы должны знать, что в нашем желудочно-кишечном тракте находятся пробиотические или биотические системы, симбиоты они на самом деле, потому что организм помогает им формироваться, самовосстанавливаться, самопроизводиться. Это наши симбиотические или биотические пробактерии, которые помогают нам расщеплять пищу и которые служат нам. На самом деле это очень важно сохранять их, и именно благодаря им и происходит расщепление и переваривание пищи, усвоение белков, усвоение углеводов, жиров и так далее. И это очень важно для человека. И очень часто наличие стафилококковой инфекции, наличие высокого количества желчи, которое может быть на фоне, допустим, проблем желчных протоков или проблем, допустим, желчного пузыря, при холецистите, при дискинезии желчных протоков, при забросе желчи, при заболеваниях, которые связаны с инфекциями, вторичные заболевания, такие как инфекции, аденовирусы, которые могут тоже поражать в том числе и слизистую оболочку желудка и двенадцатиперстной кишки, и даже толстой кишки, и желчного пузыря. Это все в комплексе может быть еще инфицироваться стафилококком, инфицироваться стрептококковой инфекцией. Очень часто попадает просроченная продукция, могут быть остатки я не знаю, как этих веществ, которые больше похожи на распавшиеся белки, которые очень часто могут попадать через прием пищи мясной, такой как, допустим, колбасные изделия, а человек может инфицироваться через это, при этом сам этого не подозревая. И это все в комплексе приводит к тому, что в кишечнике происходит снижение уровня наших бактерий и увеличение уровня токсических веществ. Это продукты гниения, гельминтозы, продукты токсические всевозможные, то есть это могут быть накопленные гербициды, пестициды, белки,
которые являются вирусными агентами и так далее. Это все в комплексе является одновременно для человека тем очагом тотальной инфекции, которая приводит его в дальнейшем к плохому самочувствию, так как наш организм вынужден бесконечно бороться с этим. Из-за этого часто у нас и появляются вот такие ощущения, когда вздувает кишечник, когда появляется боль в верхней части, или слева, или справа, или тянет живот, или болит там под пупком, над пупком, с правой, с левой стороны, когда появляется запор или появляется хроническая диарея, общее самочувствие ухудшается. Есть ряд заболеваний, которые являются производными таких проблем. Это анемия, это общее падение сил, это снижение иммунных процессов, это появление в крови, ну, может быть, даже появление в крови реактивного белка, появление, ну и так далее. При этом сам желудочно-кишечный тракт может являться как раз очагом таких форм инфекции. И, конечно же, когда человек говорит, вот я буду там голодать, или я наоборот буду принимать курс лечения и буду использовать там пищу такую-то, такую-то, то вы должны задать себе вопрос, вы на 100% уверены, что в вашем организме усваиваются белки на сегодняшний день? Это очень частое явление, если у человека не происходит, если у человека очень высокая кислотность нижнего отдела желудка, то в этом отделе желудка не происходит расщепление белков, и волокна белков мы можем увидеть потом в диагностическом материале капрограмме. И так далее. То есть это и оксидация жиров, и это расщепление углеводов, это нагрузка на поджелудочную железу, это и формирование сахарного диабета первого типа, и снижение или повышение инсулина. Это все нарушение и накопление токсических веществ, которые накапливаются в желудочно-кишечном тракте человека. И, конечно же, в дальнейшем нужно рассмотреть общее количество заболеваний, которые возникают у человека в связи с этим. А ведь на сегодняшний день среди всех заболеваний, которыми болеет человек, онкология конкретно толстой кишки, онкология тонкой кишки, онкология желудка, опухоли, полипы и так далее стоят на первом месте среди практически всех заболеваний, карцином, которые диагностируются в современном мире. То есть это стоит на первом месте. И уже после этого онкология грудных желез и так далее. То есть все остальные разновидности онкологических новообразований. И что же необходимо делать? Необходимо знать, что существуют сорбенты. И что сорбенты периодически в этом мире все-таки человеку придется принимать. Самые простые сорбенты, которые есть, это, конечно же, сорбенты диоксида кремния, которые сорбируют и выводят токсические вещества, так как могут объединяться с, допустим, пестицидами или гербицидами, или аммиаком, или токсическими веществами, которые в большом количестве мы употребляем. Мне можно не поверить и сказать, нет, это не так, давайте подумаем. В процессе жарки пищи происходит формирование канцерогенов, которые мы принимаем вовнутрь. Во время копчения, во время дополнительной обработки термической происходит формирование и накопление таких веществ в организме. Использование гербицидов, пестицидов, использование подсластителей, крахмал, всевозможных этих разрыхлителей, всевозможных веществ, которые способны поднимать там тесто или увеличивать объем хлеба. При этом мы очень часто пользуемся продуктами питания, которые выращиваются без света и при выращивании которых используют определенные вещества. Это стимуляторы роста химические, это стимуляторы деления клеток, это стимуляторы, это инсектициды, которыми пытаются устранить там моль или там каких-то насекомых или какие-то заболевания растений. Все это в итоге накапливается в тех растениях, которые в дальнейшем мы используем, употребляем и токсически отравляемся.
Не забывайте о том, что существуют еще токсины, которые вырабатываются в ходе того, что по нашим дорогам ездят автомобили, у которых есть бензин, который сгорает. В процессе сгорения происходит накопление на почве свинцовые соединения, ртутные соединения, там, висмут, ванадий, тяжелых металлов. И это происходит зимой. Но когда наступает весна и первые лучи солнца начинают влиять на снег, это все благополучно тает, поднимается над поверхностью земли, и люди токсически отравляются. Именно поэтому весной у человека происходит обострение большинства заболеваний, среди которых, конечно же, отравление токсическими металлами можно поставить на первое место. Из-за этого и появляется в дальнейшем ухудшение иммунитета, появление вирусных заболеваний. На первом месте, конечно же, в нынешнее время это аденовирусы, разновидность острого респираторного заболевания. Ну и, конечно, аденовирусы сейчас они мутируют, и мы видим уже аденовирусы, которые создают осложнения не только легочные, мы уже видим, как появляются аденовирусы, которые создают кожные осложнения, такие как, допустим, стафилококк дермеус, и видим, как после перенесенного острого вирусного заболевания может увеличиваться антистрептолизин. Это все происходит на фоне воспалений там, на коже или наоборот в виде хронической диареи с формированием лейкопении и так далее. И, конечно же, это все подразумевает использование прежде всего сорбентов. Ну, диоксид кремния — это первый сорбент, который я рекомендую использовать как раз в весеннее время. Великолепный препарат. Мы используем диоксид кремния А500. Это диоксид кремния, который мы производим при помощи вторидной обработки или добываем вторидным методом, запатентированным, который мы производим сами на моем предприятии. И с высоким элементом сорбации, то есть аналогов в Украине или аналогов в Центральной Европе сейчас того вещества, которое я произвожу в своей компании, не существует. Поэтому, если хотите хорошие сорбенты, используйте мой препарат, который называется Antitox Dry. Он хорошо разводится в воде, хорошо очень усваивается, выводит токсические компоненты, которые могут накапливаться в нашем организме. Я рекомендую его совместно использовать с препаратом Kaolin. То есть 1 чайная ложка диоксида кремния или Antitox Dry, 1 чайная ложка препарата Kaolin на небольшое количество воды разводится и смешивается. И вот такую взвесь утром необходимо принимать, можно в обед и вечером. Совершенно безопасно, необходимо принимать на протяжении 30 дней. Что можно заметить? Улучшение цвета лица, улучшение работы желудочно-кишечного тракта, изменение веса в сторону снижения в случае, если есть избыточный вес, улучшение общего психоэмоционального состояния, улучшение сна, улучшение цвета глаз, улучшение цвета волос, улучшение стула. При диарее, устранение диареи, в случае, если у человека запоры, устранение запоры, при заболеваниях поджелудочной железы, при холецистите, при заболевании желчекаменной болезни и так далее. Это все в комплексе способно устранять. Также при осложнениях, потому что очень часто человек переболел, допустим, острым вирусным заболеванием, а диарея не заканчивается очень длительное время, потому что стафилококк, скорее всего, находится в желудке и находится в желудочно-кишечном тракте. То есть инфицирование или очаг латентно находится где-то. Ну и дополнительно применение препарата Kaolin, как я рассказываю, способно как раз восстанавливать слизистую оболочку, восстанавливать и сорбировать как раз белки, которыми являются вирусы, микробы, микозы, и выводить их благополучно из нашего организма, никаким образом негативно не влияя, в общем-то, на общее наше состояние. Только улучшение состояния. И, конечно же, как дополнение с тем, чтобы
чтобы восстановить еще и нашу микрофлору, я часто рекомендую использовать натуральный антибиотик, который выделяется нашей слюной, который называется морамидаза. В нашей компании данный антибиотик называется лизоцим. И препарат называется лизоцим экстра 1000 с высоким содержанием действующего вещества лизоцим или по-другому мурамидаза. Хух. Нина Шорик. Добрый вечер, Андрей Андреевич. Хотела бы узнать, что за костное разрастание появилось у меня сбоку пальца на руке, боли нет. Обычно костное разрастание называется мозолем и является, может быть, дисплазией кожи, которая вот таким образом формируется. Каким образом это все устранять необходимо? Обычные кислые растворы. Можно алюмокислые квасцы использовать, можно кислую салфетку прикладывать. Это все в комплексе улучшит состояние. Не стоит этого беспокоиться в случае, если это на коже, это не страшно. Вот в случае, если это разрастание костное на кости, то это уже является формированием артроза. Может быть, обратиться к ревматологу или травматологу для того, чтобы провести импульсное лечение. Есть такой аппарат, который называется вибрационно-импульсный, волновой вибрационно-импульсный аппарат волновой вибрационно-импульсной терапии. И такой аппарат способен устранить вот такие компоненты. Когда происходит появление костных новообразований в организме человека? Появление костных новообразований в организме человека, как правило, возникает на фоне появления высокого адреналина. Как ни странно, высокий адреналин не выводится сразу же из нашего организма. В отличие от норадреналина, который является прекурсором нашего нуклеус аккумбенс, то адреналин не является прекурсором, является стимулятором сердечных сокращений, также является вазоконстриктором, то есть приводит к тому, чтобы сосуды наши сужались, и очень часто является тем, что накапливается в нашем организме в бесконечном количестве. Но в нашем организме адреналин, накапливаясь в бесконечном количестве, объединяются при помощи кальция, и связываясь с кальцием, выводится уже при помощи наших или с помощью наших или через наши почки, образуя при этом стабильное появление мочесолевого диатеза, появлением и формированием камней в почках и появлением всевозможных новообразований костной системы. При этом ухудшая общее усвоение из крови кальция или выведение кальция из организма, приводит в дальнейшем к появлению остеопороза, появлению вот таких новообразований костных, хрящевых всевозможных и так далее. Приводит в итоге к артрозам, гонартрозам, всевозможным заболеваниям, связанным с опорно-двигательным аппаратом, связующими звеньями этого аппарата, костной системы. И, конечно же, тут вопрос такой, что же необходимо делать для того, чтобы этого не происходило. Хочу вам сказать, если вы агрессивны, не можете успокаиваться, кричите. В случае, если у вас ощущение такое, что постоянно болят то стопы, то появляются костные наросты, то ощущение, будто болят с левой или с правой стороны бедра, с левой или с правой стороны болят колени, стопы болят. Это говорит о том, что у вас формируется ряд заболеваний опорно-двигательной системы. И помимо хондроитинов и глюкозаминов, вам необходим кальций. Прямо необходим. При этом кальций он должен быть еще и очень хорошего качества. Вот таким кальцием в виде цитрата кальция я хочу вас порадовать на следующей неделе, для того, чтобы вы начали принимать. Как показала моя практика, то у человека, который часто жалуется на то, что у него есть панические атаки, одышка, депрессивные эпизоды, и даже в случае, если этому человеку назначают препараты, допустим, там, при бессоннице, квитиапины, нейролептики или антидепрессанты, в случае, если у человека депрессивные состояния,
то очень часто, особенно при появлениях страхов, обсессивных таких состояниях, панических атак, применение препаратов, которые могли бы снизить количество таких процессов, их действие заметно улучшается, если дополнительно к этим препаратам давать кальций. Вообще есть целый ряд таких исследований РОСа, и в ходе которых говорится о том, что да, действительно, применение дополнительно к терапии, лечения нейролептиками или антидепрессантами, препаратами с высоким содержанием цитрата кальция улучшает во много раз терапию лечения психиатрических заболеваний для человека, который болеет такими заболеваниями. Именно поэтому я хочу вам сказать, не торопитесь принимать седативные препараты, не торопитесь принимать препараты при панических атаках, начните просто принимать препараты с кальцием. Попробуйте, во всяком случае, хуже вам наверняка не будет. Потому что очень часто особенностью появления проблемы, которая связана у человека с тем, что у него появляются панические атаки, связана приблизительно с таким механизмом. Во время того, когда человек на протяжении дня испытывает стресс, то наши надпочечники выделяют адреналин и норадреналин. Но если норадреналин, он является прекурсором для отдела нашего мозга, который в дальнейшем использует его для выработки серотонина и дофамина, то адреналин, как правило, кстати, тоже является прекурсором для выработки L-триптофана и тоже дофамина. Но в отличие от норадреналина, который может стать окситоцином, он может увеличивать в итоге дофамин у человека. И что приводит к тому, что у человека появляется нарушение сна, он не может вечером спать, он не может заснуть. Когда вырабатывается дофамин? Дофамин вырабатывается, когда человек на протяжении дня стрессует. То есть человек переживает, смотрит, испытывает стресс, злится, у него появляется агрессия и так далее. Появляется ощущение страха, апатия, всплески настроения. Также при применении кофе, алкоголя, особенно крепкого, выше 40 градусов. Это все стимулирует поднятие дофамина, ухудшая общее состояние центральной нервной системы. И, конечно же, кто может помочь? Чем можно устранить такое большое количество дофамина? С одной стороны, дофамин — это гормон радости, который должен привести человека к радости. Но переизбыток такого гормона радости может привести к перевозбуждению, особенно в ночное время, и к невозможности спать. И, конечно же, это приводит к истощению организма. И что происходит? У человека появляется агрессия, он начинает говорить, что ему не нравятся громкие звуки, ему не нравится яркий свет, он не может вечером спать, ему необходимо постоянно какие-то компоненты для развлечения. Почему? Ну, потому что в дальнейшем начинаются мигрени, видные фобии, появляются панические атаки, могут развиваться вторичные заболевания, это синдромы, допустим, Клерамбо, это когда у человека появляется ощущение, что он должен что-то сделать, автоматизм такой, или обсессивный, или компульсивные состояния. И в этот момент нужно понимать, что во всем виноват адреналин. Этот адреналин, он виноват еще и в том, что у человека появляется головокружение, гипертоническое заболевание, гипертензия, о том, что у человека появляются спазмы, о том, что у человека появляется ощущение холодных ног, стучать начинает. И необходимо понимать, что это все можно связать с чем? Если не устранять повышенный адреналин, то у человека происходит связывание адреналина с кальцием, который адреналин вытягивает напрямую из органов. И в дальнейшем это может привести к ряду заболеваний. Именно поэтому легче принимать кальций. Обычный человек, мы же еще, знаете, мы же лечим ряд заболеваний, которые связаны, допустим, с артериальной гипертензией, кальциевыми блокаторами, то есть специальными препаратами, адреноблокаторами и препаратами обратного захвата кальция. То есть мы выводим из организма кальций,
Ну, к радости выводим еще его и вместе с адреналином, совместно с адреналином. Почему кальций выводят, никогда не задумывались. Объяснение этому есть. Дело в том, что кальций, связываясь в нашем организме с адреналином, влияет точно так же, как адреналин. Поэтому большое количество связанного адреналина с кальцием, его переизбыток тоже необходимо выводить. Но есть гипотеза такая, которая говорит о том, что при введении дополнительного или высшей дозировки кальция связанный кальций выводится, и в дальнейшем формирование большого количества уже адреналина не происходит. Таким образом помогают нашим минералокортикостероидам правильно вырабатываться. Я не знаю, вам что-нибудь понятно или нет. О, меня смотрят сегодня в Инстаграм. Хорошо. Приятно. Здравствуйте. Здравствуйте. Что можно что-нибудь посоветовать от гигромы на кисти? Спасибо большое. Берете сафору и эту сафору завариваете горячей водой. Или делайте даже не так. Возьмите сафору японскую, сделайте из нее порошок. Смешайте этот порошок просто с водичкой и накладывайте на гигрому. Это очень эффективный способ. Сафору, кстати, очень хорошо применять еще и тем людям, у кого очень поднимается артериальное давление. Есть два растения, их много на самом деле, но есть два, которые я бесконечно обожаю. Это, конечно же, сафора, которая полезна тем, у кого есть полипы в организме. Есть исследования, которые говорят о том, что применение сафоры в виде настойки или в виде завара, или в виде узвара, либо в виде чая помогает человеку избавиться от полипов и уменьшает титры такого заболевания, как цитомегаловирус, герпетическое заболевание или вид герпеса, который называется герпес Эпштейна-Барра, или ну и так далее. И полипы, которые возникают, это как раз является следствием папилломавируса или следствием заболевания цитомегаловируса, когда появляются вот такие большого размера клетки дермы. И это и называется полипами. Так вот, есть целое исследование, которое говорит о том, что применение сафоры помогает избавиться, вот, в том числе, если местно, от гигром, в случае, если вовнутрь принимать, от полипов и так далее. Поэтому, пожалуйста, это как я в свое время говорил, слушайте, никогда не задумывались, почему наши предки не болели. И как лечили в советское время детские заболевания желудка. Лечили узваром из ромашки, то есть крепким составом ромашки. Также ромашку советовали принимать в случае, если ребенок болеет вирусным заболеванием. Сейчас же детям назначают, допустим, почему? Потому что настой ромашки или узвар из ромашки или чай из ромашки является фактически веществом, которое имеет ярко выраженное антисептическое, противобактериальное действие и помогает справиться с вторичными инфекциями, которые могут получать желудок или желудочно-кишечный тракт. Вот таким образом. ВПВ. Дорогой учитель, да, я и моя семья очень много принимали ваши препараты, хорошо чувствовали себя. Спасибо за прекрасный препарат. Спасибо. Татьяна Лавринович. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Как вы думаете, какой лучше способ от клещей в лесу? Таблетки, может, какие-нибудь есть или спрей? Или лучше сделать прививку от клещевого энцефалита? Спасибо. В случае, если у вас происходит появление клеща, то что необходимо делать? Итак, как правильно доставать клеща со своего тела? Что необходимо знать? Смотрите, у клеща ротовая полость устроена не горизонтально, как у любого другого существа, а вертикально. И когда клещ начинает
внедряться в кожу человека, то он это делает по часовой стрелке. То есть он влазит по часовой стрелке, так как его зубики устроены так, что они по часовой стрелке внедряются, как бы закручиваясь, и он подталкивает себя. Но его челюсти чрезвычайно слабы, и там обратного вида, как бы он удержаться может, если его помогать закручивать, и в случае, если его выкручивать против часовой стрелки, то он естественно выходит из человеческого организма, из организма животного. Не стоит этого бояться, это совершенно безопасно и совершенно естественно. Что необходимо делать? Если правильно извлечь клеща так, чтобы ничего не осталось после клеща, и после этого обработать любым антисептиком, которым является любой спиртовой раствор или любой раствор спиртовой йода, допустим, это может быть йодовый раствор, потасиум йод, или обычный, любой раствор, люголя можно даже, но лучше спиртовой, то инфицирование не боррелиозом, не энцефалитом не будет. Поэтому не стоит этого бояться. По поводу прививки, береженого Бог бережет. Хотите сделать прививку, сделайте. Есть ли какие-нибудь способы, которые можно использовать так, чтобы клещ вас не трогал? Я таких не знаю. Насколько я знаю, таких в природе не существует. То есть все равно человек может быть укушен или может попасть под воздействие такого клеща, и какого-то особого спасения нет. Но то, что я вам говорю, это очень грамотно, запомните на всю жизнь. Всегда пинцетиком выкручивайте клеща против часовой стрелки. Никакие другие способы, там маслом сверху на попку, намазать еще чем-то, там поджечь и так далее. Нет, это все не работает. Так как его головка остается внутри тела, и вот с этого момента начинается инфицирование, возможно, так как именно в слюнных железах клеща и находятся энцефалит или боррелиоз и так далее. И, конечно, боррелиоз, правильно говорить, да, лайма заболевание. Именно поэтому необходимо выкручивать антисептиком или йодом. Носите с собой йод в лесу, носите с собой маленький пинцет, который можно с легкостью вынуть такого клеща. А из таблеток, если уже клещ вас укусил, то знайте, необходима никотиновая кислота. Применение никотиновой кислоты в большой дозировке может помочь справиться в том числе с началом развития энцефалита и в том числе с началом развития боррелиоза. Эрикс Куклс. Добрый день, подскажите, пожалуйста, позвонок стал пристреливать. Грибок мог вызвать такие подбадривания? Нет, грибок не мог вызвать такие подбадривания никаким образом. Позвоночник сейчас очень болит у людей. Это связано с тем, что обычно все заболевания позвоночника по тибетской вот такой вот схеме всех заболеваний как раз обострение и происходит. Это происходит как раз февраль, март, апрель. Ну вот мы как раз в это и попали. И сейчас больше всего хромают у человека надпочечники, больше всего начинают болеть суставы, начинает сейчас с конца марта, начала апреля пойдут заболевания кожи активно. И дальше будет у нас апрель, май, июнь идти заболевания половых органов, начнутся у людей циститы, начнутся у людей заболевания почек, пилонефриты, гидронефрозы и так далее. Все, что связано с такими заболеваниями. Тоже ничего страшного. У нас есть препараты, которые стимулируют работу почек. Это препарат Ренокс, не забывайте о нем. Препарат Прокмарти, который способен убрать инфекции, которые находятся в мочеполовой системе, в случае, если это есть. Также можно принимать Нифромакс, это от камней в почках. Очень рекомендую, великолепный препарат. Не забывайте о витамине К2. Что делать для того, чтобы полечить позвонок?
полечить позвоночник. Выполняйте упражнения, как я вас научу. Берите руки, вот так вот соединяйте руки и не поворачивая голову, делайте так. Считайте. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. И потом в другую сторону. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Не убирая руки, поворачивайте голову в одну сторону. Раз, два, три. И в другую сторону. Раз, два, три. И делайте это еще раз. Вот так будете делать 2 раза в день. Шейный отдел перестанет болеть, голова перестанет кружиться, а улучшится общее состояние. Светлана Горбачева. Здравствуйте, меня зовут Светлана. Отлично. 20 лет не могу нормально глотать воду, страх подавиться. Что мне делать? Когда у человека формируется страх подавиться от воды, это является эзофагиальным рефлюксом. И лечить необходимо как эзофагиальный рефлюкс. Каким образом это лечится? Принимаются антацидные препараты и можно справиться. Какие? Можно энтеросгель или наш препарат каолин совместно с препаратом антитокс принимать, также проверить функции желчного пузыря, посмотреть, нет ли у вас заброса желчи и так далее. Но это не связано с психическим заболеванием совершенно. Лечение эзофагиального рефлюкса поможет вам избавиться от страха глотания. Почему я так утверждаю? Многократно лечение заболевания эзофагиальный рефлюкс у людей формировалась с возрастом боязнь глотания воды. Лечение рефлюкса приводило к тому, что у человека исчезала боязнь подавиться. Конец. Так что гастроэнтерологу, и он поможет вам. Ирина, мне 69, я сильно потею уже много лет, слабость, ничего делать не могу, тут уже устаю. И это может быть гипергидроз называется в народе. Само заболевание имеет нозологическую единицу гипергидроз. Гипергидроз это может быть связано с гиперфункцией работы гипофиза. Как правило, это идет всегда на фоне аденомы гипофиза и является тем, на что необходимо обратить внимание. То есть необходимо сделать МРТ, посмотреть, нет ли аденомы гипофиза. Потому что то, что человек вспотевает, и это происходит у него очень часто, может являться проблемой опухоли доброкачественной, как раз вот гипофизарной или гипоталамической. Второе, необходимо произвести ряд исследований. Первые исследования это, конечно, маммологические, то есть посмотреть пролактин, посмотреть прогестерон, эстрадиол и посмотреть на тестостерон. В случае, если эти гормоны в норме и аденомы нет гипофиза, то это говорит о том, что у вас есть, скорее всего, климактерические такие проявления. А климактерические необходимо лечить тоже у эндокринолога. Ну и тут такой вопрос, так чем же вам помочь? В моей компании разработан препарат, он называется гипергидрозин. Вот можно попринимать его по 2 таблетки 3 раза в день, 4 раза в день, вместе с препаратом Сирантал и Климактерикс. Есть еще вариант такой, необходимо обратиться к психиатру или даже к неврологу. И попросить их, пусть они назначат вам успокаивающие препараты. Потому что применение препаратов седативных может помочь избавиться от вспотевания такого. Юлия Козленко. Здравствуйте, Андрей Андреевич. У папы в конце дня очень горят ступни, мажет спиртом. Что это такое? Посоветуйте что-нибудь. Это всегда, если очень горят ступни, это всегда заболевание печени. Необходимо проверить на жировой гепатоз, посмотреть, нет ли повышающийся вообще жар такой очень сильный. Это всегда могут быть проявления, связанные с печенью. Поэтому обращайте внимание на это. Если резкое вспотевание, если жарко вечером, если перед сном не может человек потеть, если пекут ноги, это все проблемы печеночные. То есть необходимо сдать
аминотрансферазу, ацетиламинотрансферазу, билирубин, липопротеиды, липопротеины низкой плотности, холестерин. И посмотреть, какие есть проблемы с этим связаны. Что необходимо делать? Давайте сразу ему препарат Тантал, давайте сразу ему препарат бетулин, бетулиновая кислота, потому что однозначно, если папа и прожил жизнь нормально, то проблемы печени есть. Просто посмотрите, чтобы это не было каких-то таких особенных проблем, чтобы это не было развитием цирроза или развитием гепатита. Просто надо проверить. Мария Унила, скажите, пожалуйста, почему у меня по ночам пробегает мороз по коже, то по ногам, то по ягодицам, мимолетно, и между лопаток всегда чувствую холод, спасибо. Это является панической атакой, именно так она и проявляется, когда у человека проявляется как бы мороз такой по коже и так далее. Также это может быть проявлением судорожного компонента, без генерализированного судорожного развития абсанса. То есть это может быть у человека просто вот такой спазм, и он такой неврологический. Такое может быть еще на фоне воспаления росточков спинномозгового мозга, росточков спинного мозга. То есть по росткам начинает идти этот элемент возбуждения, и вот создается такое ощущение. Что необходимо сделать? Прежде всего необходимо сделать энцефалограмму и определить, нет ли у вас проблем, связанных с судорогами. Можно сделать МРТ мозга. А вообще, прежде всего, с такими жалобами необходимо обращаться к врачу-неврологу. Он может поставить диагноз. Перелом локтя со смещением локтевого лучевого больше 8 месяцев. Ничего не помогает. Рука кривая, онемение пальцев. Никак не помогу. Вообще никак не помогу. Хотел бы, нет. Ольга Нарцева. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Скажите, можно ли вылечить ДЦП у взрослого человека? Отклонения в психике нет. Есть спазм мышц, искривление позвонка. Если взрослый человек, то нет. Но облегчить состояние можно попробовать, если принимать длительное время мои препараты децепин и антипаразин. Применение в длительном периоде времени. У меня есть мои пациенты, которые применяли до 6 лет данные препараты, 5-6 лет. И очень заметно улучшалось общее состояние. Причем в дальнейшем оно сохранялось. То есть 5-6 лет принимали препараты ежедневно на постоянной основе, применяли где-то так, месяц принимал, там 2-3 дня не принимал, потом вновь продолжал. Я думаю, что такой препарат есть у меня, как Джолкар, способен очень восстановить центральную нервную систему при ДЦП. Восстановить путем декомпенсации вот эти все состояния, в том числе и не очень хорошую работу позвоночника и так далее. Попробуйте его применять. Это чудо. Там еще один будет у нас препарат, называется Чудран. Это тоже по тибетской медицине. Но вот этот Джолкар, он, конечно, сейчас показывает свои чудеса. Просто невероятно. Мера милостная. Пожалуйста, что из ваших препаратов пропить от пигментных пятен на лице? Пигментные пятна на лице очень часто являются симптомом нехватки витамина К2, а также недостаточностью селена в организме. И введение в рацион питания пищевых добавок с витамином К2 и с селеном, которые можно приобрести в аптеке, могут помочь избавиться от пигментных пятен, особенно витамина К2. Из мазей таких отбеливающих очень рекомендую использовать мази или косметическую продукцию с каолином в своем составе. Потому что алюминиево-кислые квасцы, алюминосиликаты, магниево-алюминовые силикаты, магниевые силикаты, они в действительности отбеливают лицо, очень эффективно помогая человеку. Светлана Дамаскан.
Здравствуйте, Андрей Андреевич. Скажите, правильное лечение вашими препаратами глаукому мужчине 53 года? Есть препарат глаукамин и капли, они офтар называются. Вот каплями закапывать 2-3 раза в день, глаукамин принимать по 2 таблетки тоже 3 раза в день. Дальше использовать капли, которые называются лизоцимовые капли, смазывать веки и принимать в большой дозировке 2 препарата. Один называется у нас кверцетин, и второй называется у нас кверцетин по 2 таблетки 3 раза в день. Вот достаточно. Кверцетин по 2 таблетки 3 раза в день, смазывать веки лизоциновой мазью. И капать офтар капли и принимать препарат глаукамин тоже по 2 таблетки 3 раза в день. Эффект будет хороший, будете довольны. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, розацея, как помочь и из-за чего бывает тромбоз мелких сосудов? Розацея — это первый признак недостаточности усвоения витамина К2. Поэтому применение витамина К2 и альфа-липоевой кислоты может помочь справиться с розацеей. Как местно справиться с розацеей? Берете 1 чайная ложка мускатного ореха, заливаете 1 стаканом кипятка, прикладываете аппликацию к местам розацеи, также принимаете вовнутрь. Розацея является еще и таким симптомом тромбофлебита и флебоза сосудов, поэтому обращайте на это внимание. Очень помогает дополнительный прием. У меня есть такой экстракт, называется экстракт каштана. Вот можно попринимать экстракт каштана, его можно приобрести в компании. Собственно, как и витамин В2. Также обязательно принимайте аскорбиновую кислоту, потому что любые кислоты очень эффективны при лечении как раз вот таких нюансов, которые связаны с появлением розацеи. Спасибо за ваш ответ, за советы. Пожалуйста. Универсер. Добрый день, Андрей Андреевич. Подскажите, чем можно облегчить состояние при токсической энцефалопатии, нарушения походка и речь, принимая антипаркинсонические препараты для купирования симптомов? Смотрите, токсическая энцефалопатия, она всегда идет на фоне токсических заболеваний печени. Это как правило всегда. То есть печень и мозги, согласно тибетской медицине, между собой связаны. Там даже сказано, что в случае, если человек... Вот полосочка, смотрите. Вот это печень, а вот это мозг. И вот так вот оно действует через один вот этот треугольник. И получается... Тибетцы считают, что в случае, если у человека есть заболевание головы, то прежде всего есть заболевание печени. Как бы ты голову не лечил, необходимо будет лечить печень. Так голова подавляет желудок, а так печень подавляет голову. И они говорили, что необходимо обращать внимание. И что необходимо делать? Принимать препараты, которые могут омолодить и восстановить печень. Данных препаратов несколько. Это гепофит. Второй препарат бетулин, третий препарат бетулиновая кислота и 4-й тантал. Данные препараты в комплексе по 2 таблетки 2 раза в день могут помочь. Также печень улучшает свою работу, и очень зарекомендовал себя препарат, который называется алгоцин, при применении его для лечения конкретно заболеваний Паркинсона. А вы знаете, что существуют исследования? И эти исследования, о них можно почитать сейчас в Википедии, о применении высоких дозировок аспаргина при лечении заболевания Паркинсона. Очень-очень хорошие результаты. Могу сказать, что да, действительно, улучшение общего состояния появляется. Скоро наша компания будет выпускать в большой дозировке, вот в такой банке, аспаргиновую кислоту. Ну, можно купить в любом магазине спортивных товаров. Аспаргиновая кислота. Медь необходимо принимать при любых нарушениях деятельности мозга. При энцефалопатии мозга, при заболеваниях Паркинсона,
При синдромах, там хватает синдрома у нас. Роро Ажаш. Так захотелось ваших лекарств, в России невозможно их заказать. Россия запретила, Российская Федерация запретила перевоз и закрыла границы и запретила рассчитываться Украине за какие-либо продукции. Поэтому все вопросы не ко мне. Мой вязаный шорт. Ох ты ж название. Спасибо, что напоминаете о прекрасном лечении, которое есть на этом свете. Спасибо. Как избавиться от зуда на спине между лопатками слева от позвоночника одно и то же место. 5 лет чешется нестерпимо. Скорее всего, это проблема у вас с позвоночником. И связано это, скорее всего, с остеохондрозом. И не нужно лечить вам зуд под этим местом. А, с какой стороны? Слева. О, смотрите, с левой стороны это... Нет, я не прав. Я вспомнил, существует еще вот что. В случае, если у человека очень чешется под лопаткой слева, это связано с воспалением миокарда, и это, скорее всего, миокардит. Как лечится? Обычными аминокислотами. То есть можно взять, у меня есть препарат, называется комплекс амин, и попринимать по 2 таблетки 3 раза в день. На ночь еще чайную ложку меда. И может убрать вот такой зуд. Массаж еще. Элина Белояса. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Спасибо за чудо-препараты калий и кремний. Принимаю, очень довольна результатом. Спасибо. Инна Казанцева. Пожалуйста, что принимать моему папе-инсультнику от гипертонуса в руках и ногах? Он постоянно что-то сильно сжимает в руках до боли. С уважением, Ирина. Да-да, это такое проявляется очень часто постинсультно. Если вы можете приобрести мои препараты, принимайте деципин, антипаразин, здоровые сосуды. Если нет такой возможности, сделайте тибетский чай. По 50 граммов следующих растений. Ромашка, зверобой, бессмертник, березовые почки. Перемелите это в мясорубке, после чего сложите в банку, так чтобы получилась почти 3-литровая банка. Смешайте это между собой, заваривайте 1 столовая ложка на 1 стакан кипятка. И пусть принимает по 1 стакану утром и вечером. Эффект и результат не заставит себя ждать. Очень эффективное средство как раз после инсультной реабилитации. Андрей Андреевич, эндометриоз и полип в матке буду удалять неожиданно. Диагностировали, на что обращать внимание? Эндометриоз это переживание и голодание, чтобы вы понимали. Полип это аналогично. И с чем необходимо, если удалять, то это самый правильный вариант. Чем устраняется эндометриоз? Найдите видео такое, я его когда-то записал, называется «Эндометриоз». И там я рассказываю, почему у женщины появляется миома, откуда растут ноги у эндометриоза. И даю целый курс лечения. Эндометриоз можно постараться устранить в случае, если повышать кислотность желудка раз, не ограничивать себя в питании, успокаивать центральную нервную систему и обязательно принимать седативные препараты и обязательно принимать еще не свечи называется, а мазь такая называется эндометрикс. Действительно очень эффективно. Кстати, многократно было замечено, что используя мазь эндометрикс, можно справиться еще и с полипами, которые могут возникать вагинальные полипы или полипы в матке, которые необходимо было оперировать, но после применения мази они исчезали. Вот так. Я желаю всем успеха и здоровья. Возможно, у вас появятся вопросы, которые вы захотите мне задать после окончания данного вебинара. С удовольствием на них отвечу. Не забудьте, вот здесь указаны сейчас номера телефонов. Это номера телефонов и Telegram, через которые вы можете зайти и задать вопрос.
В большинстве своем, в большинстве этих вопросов я вижу. И часто отвечаю на эти вопросы, в том числе и самостоятельно. И в случае, если вам необходима помощь, вы хотите, чтобы мы дополнительно вам или вашим близким помогли с выбором продукции нашей компании, не стесняйтесь, набирайте, звоните, пишите, стучите в двери для того, чтобы вам открылись. Я еще раз желаю всем здоровья, здоровым быть легко, поможет вам Дуйко, свои консультации, вот такие ответы на вопросы я провожу каждый вторник в 6 часов вечера. А вас еще раз наступившей весной, спасибо, вам здоровья, до